Вот изначально думаете, вот сегодня нужно вот несколько стихов написать, или само просто идет и идет и идет. Что меня сейчас волнует? А подходит ли оно к стихотворению? Вообще можно это отразить для общества? Сделать песню в рэп-исполнении. И иногда это совпадает. Если не совпадает, я как бы такой огорченный хожу, что не могу. Ну как новое, не особо новый вид музыки. Всегда трудно, но сейчас не нам труднее, сейчас труднее народу. Как вообще церковь относится вот к разным непонятным общественным оппозиционным движениям? Не нужно раскачивать ту лодку, в которой мы все плывем. Ну, вполне возможно, где-то это происходит. Потому что не человек, то мнение. Заключен договор, тот, который был при прежнем владыке, который, кстати говоря, им был нарушен. Такое вообще вот возможно, и как это вообще? Кстати, у нас там было 1 900 000 долгу за колокола, сейчас где-то, может быть, 1 800 000 осталось. Пойдете ли вы на выборы и за кого проголосуете? Таинство и благодать его, она не вбивается в худородную душу, и вообще ни в какую душу она не вбивается насильственным образом. Муж и жена разошлись, развенчались, а потом прошло несколько лет и снова решили обвенчаться. Видимо, такой подход несерьезный у некоторых брачущихся, что эта благодать для нас невидима, она туда и не вошла. Вот не спустилась, но как-то обтекла. Как только победила Красная Армия, значит, белое ополчение просило благословения у Святейшего, значит, к наступлению, к борьбе вооруженной, помощи за границей и так далее, то даже тайно Святейший не благословил. У меня дедушка как раз под Сталинградом сражался, был потом в немецких лагерях. Здравствуйте, дорогие братья и сестры! Вы смотрите очередной выпуск нашей программы «Беседы у камина». И я ее ведущий Александр Карманов. В данной программе архиепископ Сыктывкарский и Коми-Зырянский Петерим отвечает на ваши вопросы, которые вы задаете через международный интернет-проект «Батюшка онлайн». Итак, мы начинаем. Здравствуйте, владыка. Здравствуйте, Божие всем благословение. По традиции нашей программы хотелось бы узнать, как ваши дела и какие новости в нашей епархии. Дела идут, слава Божию, хорошо. Сейчас переживаем Великий пост и, естественно, готовимся к светлому Христову воскресению. У нас в епархии идет строительство звонницы, пожалуй, самая важная стройка в нашей республике. Как проходит стройка? Ну, в рамках всеобщего соглашения, это и представители мэрии, и общественностей, на закладке октябрьской прошлого года мы выстроили, видите, первый этаж, сделали бетонное перекрытие и сейчас начнем апрельскими днями возводить второй этаж. Собственно, это здание двухэтажное. Центральная часть его уже достигает 31 метр с крестом вместе. А вот сейчас 3 фуры кирпича покупаем и продолжаем ложить кирпичную кладку. Так что работа идет. А как проходит ситуация с самой помощью от прихожан и как вообще вот, быстро ли стройка идет и стоит ли ждать помощи? Прихожане собирают в пределах 50 000 в среднем за месяц, 50 000 рублей. Небольшая сумма. Сравнительно, вот 1 фуру кирпича нужно покупать, 92 000, уже не хватает то, что прихожане собирают, но стараться нужно собирать, объявлять, как говорится, под лежачий камень вода не идет, так и здесь через интернет прошу, 100 000 нам пожертвовал Лукойл, остальные организации пока еще не подключились частным образом.
бывший мэр города Сыктывкара помог 30 тысяч, а так пока официально никаких тоже взносов нету. Но дай Бог здоровья тем, кто еще нам помогал в прошлом году. Это далеко-далеко такой средний бизнес, пару человек. Они вот пожертвовали, как раз в частности надо было до 1 000 000 рублей бетон на перекрытие. Вот бетон этот проплочен. Вот пару человек, которые желают быть неизвестными. И такие тоже православные есть, которые делают, как говорится, по словам Христа, что так надо делать, чтобы правая рука не знала, что делает левая. Да, то есть тайное пожертвование. Но, слава Богу, хоть таким способом, но потихонечку стройка у нас идет. Как известно, Свято-Стефанский кафедральный собор строили также вы руководители этой стройки. Велико ли отличие, вот, получается, когда было легче, в то время построить собор или в настоящее время построить звонницу? Ну, надо сказать, что в целом в СРЦ Юрий Алексеевич Спиридонов построил без побелки собора внутри и снаружи и без отделочных работ в нижнем этаже. Вот это мы продолжали, и я должен сказать, что легких времен никогда не было, всегда сложно строить. И вот там тоже, когда в подвале доски плавали, когда надо было штукатурить, облицовывать, пол какой-нибудь делать, иконостасы приобретать для 3 приходов нижнего этажа, ограду возводить вокруг собора. Конечно, это было очень-очень сложно. Я не скажу, что сейчас легче или сложнее. Всегда трудно, но сейчас не нам труднее, сейчас труднее народу. Я это прекрасно понимаю. Но и у нас таких глобальных строек нету. Это не такая уж глобальная стройка, достроить 2-й этаж звонницы. Уже и как-то приобретаются сами колокола. Так Валентина Васильевна Жиделева, зампредседателя Госсовета, решила увековечить память своего мужа Алексея, народного артиста. Вот она приобретает небольшой колокол во имя памяти этой священной. Колокол будет называться «Алексей, человек Божий», а у нее мужа зовут Алексей. Вот, и где-то еще кто-то подключиться желает с приобретением частного такого характера колоколов. Я думаю, что с колоколами, с закупкой проблемы не будет. Кстати, у нас там было 1 900 000 долгу за колокола, сейчас где-то, может быть, 1 800 000 осталось. Но как-то так движется дело, и люди подключаются. Я думаю, что Бог не оставит нас. Но, повторяю, трудно сейчас народу, мы это понимаем. И поэтому у нас двухэтажная рухольная, мы одеваем, обуваем, лекарствами снабжаем по силе своей возможности приходящих в собор. Как известно, уже в течение долгого времени мироточит икона священномученика Пантелеймона. Мироточение закончилось или оно продолжается до сих пор? Вот великомученик Пантелеймон более 2 лет назад начал мироточить. Вот такое бесперерывное мироточение, это уникальный случай в Русской Православной Церкви. Я уже подумываю, может быть, рапорт написать в наш Синод, потому что действительно это чудотворная икона, а достопримечательно то, что она софринского письма. Так что не все то, что софринцы наши выполняют, должно быть к среднему уровню. Ну, например, мы вот с Афона икону чудотворную привезли, копию с чудотворной Иверской, но это писали монахи афонские, уже такая слава. Вот удивительно, что и художники Софринского завода, оказывается, тоже сподобляются, что иконы некоторые становятся чудотворными. А в связи с чем начинается мироточение икон? Вот святой великомученик Пантелеймон начал ровно в день Пятидесятницы, в Духов день, то есть на Троицу началось мироточение 2 года назад. Видимо, это присутствие Божие было, благословение
на слете кадетов, патриотической молодежи, которые читали стихи, пели, маршировали именно во славу Божию перед кафедральным собором. Я думаю, что Господь в таких основных мероприятиях и особенными знаками показывает свое присутствие. Я вот повторяю, что когда салют делают выстрелы на площади перед мемориальным памятником Великой Отечественной войны, всегда под этот выстрел голуби не разлетаются с площади, а с близлежащих домов летят к центру и над памятником пролетают. Это тоже очень такой знак, я считаю, Божий. Потому что голубь, в виде голубя, Дух Божий спустился на Христа Спасителя. Поэтому вот определенные знаки Господь же нам посылает для уверения, в том числе и вот одобрения наших мероприятий духовно-патриотического нравственного характера. Как известно, у вас снова вышел новый сборник стихов. Расскажите о ваших творческих успехах и, конечно же, отметьте, пожалуйста, про новый сборник. Этот сборник я посвящал Рождеству Христову. Он называется «Слово во плоти пришедшее». И там действительно много стихов Рождеству Христову, но я всегда беру шире тему в каждом сборнике, как бы он ни назывался. И поэтому в этом сборнике несколько стихов есть 75-летнему юбилею победы в Сталинграде. У меня дедушка как раз под Сталинградом сражался, был потом в немецких лагерях, в советских сталинских лагерях. Ну и вот эти патриотические стихи мои поддерживает ГУФСИН. И сейчас дано задание, и уже будет третий конкурс в исправительных колониях на стихи владыки Петерима. Я очень рад, что вот это отражено, и еще у меня постигнут еще один способ стихотворения, кроме ямбы, хорея, написта, амфибрахии и так далее. Это венок сонетов. Это уже с помощью, по инструкции литературного критика, поэта-писателя Андрея Канева написал. У меня, кстати говоря, 3 венка сонета. Это Господу Богородице и новомученикам, исповедникам российской земляком и протиявших. Но вот первые 2, они получились венок сонетов, но по понятию, так сказать, как я смог, владыки Петерима, так сказать. А вот уже профессионально получился венок сонетов новомученикам. Поэтому я рад, что постиг вот это стихотворчество, как венок сонетов. Это 15 стихов, соединенные воедино. 14 стихов начинается именно одной из строчек, последовательно одной из строчек 15-го заключающего стихотворения. Ну и, конечно, епархиальные темы отражены, насущные, нравственные, духовные. Что-то меня волновало в течение вот этого времени, несколько месяцев, а там прошло всего 3 месяца, сборник готов, да, написан. Кстати говоря, я сейчас уже на 21-й пишу, более несколько десятков стихов написал. Это будет где-то к Троице выпуск, но он не будет именно Троице посвящен. Вот тему, конечно, я буду еще обдумывать, название. Но вот «Слово во плоти пришедшее», такой беленький по цвету сборник, под Рождество, кстати, а предыдущий был красный, потому что венок сонетов новомученикам, мученический цвет. Так что эти стихи, они отражение моей души, с ними я учился параллельно, повышал свой уровень знаний, потому что как только поднимается какая-то тема тех же, скажем, юбиляров битвы Сталинградской, уже надо было листать литературу или отыскивать поискового интернета. То есть, почему поэты являются интеллигентами? Потому что это постоянный поиск знаний, географических, исторических и так далее. Сколько на данный момент стихов вами написано? Сейчас написано 2200 стихов, но вот на этом я не останавливаюсь. Есть у вас какая-то, может, отдельная цифра такая, сколько стихов вот написать? Сейчас такого нету. Вот у меня
Первая была задача это сотницу написать, сотни стихов, а потом, значит, десятисотницу, 10 тысяч стихов. То есть, да, 10 сотен это 1000 стихов, а уже когда написал 2000 стихов, то у меня сейчас счета нету, потому что редко которые поэты вообще могли сохранить такое количество стихов. Слава Богу, что запечатлено, сохранено, напечатано, и больше у меня, так сказать, нету желания вести особый какой-то план вот этого самого математического дела подсчета стихотворений. А вот каким образом у вас вот получается, вы вот изначально думаете, вот сегодня нужно вот несколько стихов написать, или само просто идет и идет и идет? Как вот, каким образом? Вот было время, когда я писал детские стихи, и, наверное, это такой детский подход и был, там до 10 стихов в день. Ну, стихи детские, они маленькие, а некоторые. Ну, а вот сейчас у меня так, лишь бы вот за день одно стихотворение, а то и вообще не бывает. Вот редко, когда я за день пишу 2 стихотворения. Но такого у меня нету количественного сейчас производства. Но люблю писать каждый день, хотя бы одно стихотворение. То есть у вас как внутреннее рвение, появляется какое-то вдохновение, и вы пишете, пишете, пишете? Да, я сначала думаю о том, что я переживаю, что меня сейчас волнует, а подходит ли оно к стихотворению, вообще можно это отразить для общества. И иногда это совпадает. Если не совпадает, я как бы такой огорченный хожу, что не могу, тогда, значит, у меня или вообще стихотворения в день нету, или, значит, я вынашиваю поиски. Я ищу, что меня волнует. Вот если меня действительно что-то очень волнует, то тогда у меня будет обязательно рождено стихотворение. В России или хотя бы ну, вот в нашей республике есть человек, который вот так же, как и вы, пишет так вот много стихов, вкладывается в это, то есть как бы в душу в это вкладывает, и чтобы вот такой же вот был результат, чтобы вот за короткий промежуток времени ну, вот написать 2000 стихов, это очень много. Ну, у нас по России, я не знаю, не интересуюсь, хотя я член Союза писателей именно московского отделения, вот Владимир Бояринов меня как раз там взял под свое крыло. Ну, а вот здесь у нас знакомые мне поэты, коми-поэты, они еще прозаики, писатели книг и так далее. То есть у них по поэтике, конечно, такого количества стихов просто не бывает. Но дело же не в этом. Я вообще за количеством не гонюсь, кстати говоря, особенно сейчас, потому как сейчас мы много в епархии качественных перемен совершаем. Это и молодежное движение, которое ежемесячно у нас в своем совете теперь заседает, меня в курс дела ставят, а еще сколько у нас отделений, более 10 различных при самой епархии. И, конечно, мне не до этого, что только стихи писать, потому что стихи я, бывает, кстати, в дороге пишу, в пути. Но я думаю, что вот наши коми-поэты все-таки посерьезнее скоро будут относиться к освещению духовных тем. Я просто их и благословляю, особенно православных, да, и прошу писать. Ведь в некоем таком духовном состязании, в хорошем смысле, будут выявляться очень хорошие строки. Они, может быть, лягут на народные классические песни. И это повысит духовный уровень нашего региона. На данный момент в нашем современном таком сложном мире вы, по сути, как человек авторитетный, известный, влияющий на общественное мнение, по сути, вносите новую моду на стихи, потому что стихи, стихотворное творчество, оно ушло в небытие, и вот появились вы, появилось ваше рвение к такому творчеству, и вы снова вводите вот в моду. И вот когда придет это в моду, это будет неизбежно, готовы ли вы будете, так скажем, взять в учение новых таких талантливых людей, чтобы научить вот этому вот промыслу? Вы все-таки уже профессионал, член Союза писателей. Будете ли вы брать в будущем себе в ученики, так скажем, каких-то новых поэтов?
Я бы с удовольствием, но тяжело учить заочно, когда это с других городов в особенности. Это будет больше, наверное, ближе к сыктывкарцам, сюда, к региону, ко мне. Но и здесь тоже надо сказать, что нету желания кого-то учить, когда нету искринки, когда нету именно искры, внутренней потребности человеческой искренности. Бывает вот стихотворение совершенно не рифмованное, не ритмованное, но в нем такая заложена искренность богатая. Вот такого бы человека хотелось бы научить математике поэтической, да? Вот. А посмотришь, у человека все рифмовано, нету никакой совершенно сердечности, внутреннего переживания материала, ну таких просто неохота и учить. Один вот юный, так скажем, музыкант интересуется, а можно ли на одно из ваших стихотворений сделать песню в рэп-исполнении? Такое новое, ну как новое, не особо новый вид музыки, ну такое пришло из Америки, уличная музыка, вот переделать одно из ваших стихотворений в рэп-исполнении. Конечно, можно. У меня их, как я уже, видите, более 2000, поэтому не жалко. Если бы там было бы у меня пару десятков, то, конечно, было бы уже выбор, как бы всех их в классику направить, да? Вот. А так не жалко, пусть. Хорошо. Сейчас вот перейдем, наверное, к серьезному такому вопросу, который вот попросили задать вам наши епархиальные волонтеры из Ухты. Сейчас, в прошлом году и в позапрошлом, и вот сейчас, где-то примерно, по-моему, 28 марта, будет у нас тут такое творческое мероприятие. Называется «Танцы под дождем». Это мероприятие проводит одна из танцевальных групп нашей страны. Но в чем ситуация заключается? Там ценз 12+, но там голые мужчины танцуют там стриптиз. По сути, как бы, ну, это безнравственное мероприятие проводят. Называется «Танцы под дождем». Он проводится как бы уже не первый год. И епархиальные волонтеры спрашивают, что делать в такой ситуации, как можно эту ситуацию исправить. Ну, ведь это, с одной стороны, неправильно, потому что если уж туда пускать кого-то, то ну, хотя бы с 18 лет, когда у человека как бы личный, как бы уже личный выбор. А дети все-таки не понимают порой, что они делают, и стоит ли допускать детей, и надо ли в этом вопросе что-то предпринимать. Потому что есть даже доказательное видео, что действительно там присутствуют дети, и совместно с разными руководителями творческих коллективов. То есть руководитель танцевальной группы приводит своих учеников и говорит: посмотрите, как там вот надо танцевать. Ну, где-то как бы безнравственно и неправильно. Как вы считаете? Я считаю, что то, что безнравственно, это не только дело церкви, но и дело государства. Поэтому совместно с многими министерствами, ведомствами мы заключили договор еще в начале открытия епархии, и потом многократно пролонгировали, потому что там тоже перемены бывают с министрами. Я не знаю, сколько вот эта инстанция безнравственна, мы еще вплотную не касались, не разбирали это дело. Мы сейчас с такой безнравственностью боремся, и уже наработки есть, это борьба против абортов. А вот что касается вот такого характера, связано ли это больше со спортом, может быть, этот вопрос у нас не изучали. Но у нас, я говорю, работы непочатый край, у нас сейчас есть молодежное движение, я думаю, что они возьмутся и за эту тему. Сейчас в нашем вот достаточно сложное время разные оппозиционные движения начали причислять к себе и себя вот, непосредственно к церкви, то есть заручается без знания самой церкви их поддержкой, как бы заручается разным доверием. Как вообще церковь относится вот к разным непонятным общественным оппозиционным движениям? Оппозиционные движения не поддерживаются церковью. Церковь в оппозицию не играет. Это мы видим на примере святого патриарха Тихона. Как только победила Красная Армия, значит, белое ополчение просило благословения у Святейшего, значит, к наступлению, к борьбе вооруженной, к помощи за границей и так далее, то даже тайно Святейший не благословил.
церковь не играет в оппозицию. Тем более, вот я лично с оппозиционерами не встречаюсь и не приветствую их действия. Не нужно раскачивать ту лодку, в которой мы все плывем, потому что не человек, то мнение. Каждый отстаивает, а то и борется с вооруженным способом только за свое личное мнение. А это личное мнение бывает очень-очень разнообразное. Наши зрители просят напомнить немножко историю о том, как вообще зародилась программа «Беседа у камина». Ну, наверное, как только построился этот камин, возле него как-то все желали встретиться, да? Но ко мне приходит интеллигенция, ко мне приходят люди различных прослоек, и просто пообщаться от молодежи, от родителей и так далее. Ну и у камина мы здесь встречались часто. И поэтому вот у камина первое это возникло на телеканал «Союз» как раз, да. И вот им понравился этот камин, я смотрю уже на заставке даже не наших, не с нашим участием, а общее, так сказать, церковным в телеканале «Союз» стал фигурировать наш вот камин, впрочем, так же, как и вид нашего кафедрального собора. Вот, наверное, кроме храма известного Христа Спасителя, вот на открытках пасхальных, рождественских, крещенских, прочих, поздравительных, теперь фигурирует кафедральный собор города Сыктывкара. Мне это очень приятно. Сейчас у нас в соседней епархии, в прошлом нашей епархии, но сейчас уже соседняя, новый епископ, новый архиерей. Как вообще обстоят дела по взаимодействию с новым архиереем? Ну, с епископом Марком Воркутинским заключен договор, тот, который был при прежнем владыке, который, кстати говоря, им был нарушен, не исполняем практически на 100%. Вот, надеюсь, конечно, что с владыкой Марком это будет исполняемо, очень милый такой человек, добрый, и я думаю, что он еще и юрист по образованию, поэтому думаю, что и с точки зрения профессиональной чисто будут выполнены, и в особенности мои желанные заветные 5 пунктов, что в нашей епархии, что в Воркутинской епархии, взаимное посещение и помощь друг другу, так сказать, в радости общения в Духе Божественном. Я думаю, что это наконец-то какое-то будет мероприятие с моим участием в Воркуте, Усинске, Печоре, в других городах, также равно, как и с участием владыки Марка в Сыктывкаре, в Ухте, в Сосногорске и так далее. Ну, получается, заранее уже ответили на мой следующий вопрос. Получается, в Печоре, жителям Печоры, вас уже можно в скором времени ждать. Да, увидимся. Ну, слава Богу. Вот такой вот вопрос. Существует такое мнение, то, что вот супруг и супруга вот поженились, обвенчались. Вопрос заключается в том, что такое вообще развенчивание и вообще существует ли такое таинство? Развенчивание – это по определению нашего архиерейского собора утрата значимости этого брака. Вот это потеря благодати, потому что особая поспешится благодать дается при таинстве венчания. Но таинство, благодать его, она не вбивается в худородную душу, и вообще ни в какую душу она не вбивается насильственным образом. Видимо, такой подход несерьезный у некоторых брачущихся, что эта благодать для нас невидима, она туда и не вошла. Вот не спустилась, но как-то обтекла через их головушки по сторонам. Вот не было серьезного изучения взаимных интересов, да, хорошего знания друг друга и решимости, несмотря на эти недостатки, рука об руку идти через всю жизнь, помогать друг другу, усовершенствоваться и обоим идти путем совершенствования возраста Христов.
А благодатный возраст Христа Спасителя – тот возраст, который уже пускается в рай, да, с помощью друг друга достигнуть рай. Что может быть лучше? Так вот, мы констатируем тот факт, что этот брак, вот, который при венчании был, каким-то образом, он даже если получал благословение и благодать получал, то он утратил эту благодать. Так что утративший свою силу, это такие люди, которые разошлись, уже живут в других семьях, может даже другие там дети появились в той и другой половине. Они обращаются к архиерею по месту проживания, вот, и там тогда вот по простонародью снятие венцов или констатация утраты брака. Тогда благословляется на следующий брак, но церковь, повторяю, до 3 браков разрешает, если на это есть положительная причина. Угу. А вот представим вот такую вот ситуацию. Ну, вполне возможно, где-то это происходит. Муж и жена разошлись, развенчались, а потом прошло несколько лет и снова решили обвенчаться. Такое вообще вот возможно, и как это вообще? Вы знаете, это бывает же. редко, это редко бывает. Ну вот я выдерживаю такие подозрительные пары до 3 лет. Вот они пишут через год-два ко мне на то, чтобы я благословлял на следующий брак. Они уже живут даже в другом браке, я выдерживаю до 3 лет. И после 3 лет, значит, решение окончания. А вот в эти 3 года так и бывает, что через год-два они снова сходятся. Приходит время выборов. Вы, как гражданин Российской Федерации, как мы вот все, пойдете ли вы на выборы и за кого проголосуете, хотя это, в принципе, тайна, это ваш личный выбор, ну, если не секрет. Обязательно пойду на выборы. Я уже про себя кандидата выбрал, так что буду голосовать за того кандидата, с которым наша Россия будет краше, лучше, сильнее. Спасибо. Пожалуйста. Как дела обстоят вот с епархиальными ведомостями? Многие люди считают, что епархиальные ведомости можно было бы сделать цветными, то есть как в других епархиях. Как вы считаете? Есть в этом смысл? Если на это будут средства. Сейчас все зависит от средств. Я говорю, что общая тенденция у нас пока обеднение, потому что это по стране, к сожалению, есть в некоторых структурах. Я думаю, что мы напрямую связаны с прихожанами. Прихожан, я говорю, обеднение идет финансовое. Так что цветные, может быть, на какой-то праздник такой проект сделать, ну, пасхальный номер выпустить. Я очень люблю епархиальные ведомости. Действительно, сейчас люди, есть и откат такой, что не все хотят с электронной книгой, электронным вариантом газет, журналов, а именно в руках подержать книгу, в руках подержать газету. Мы никогда в сторону не отлагаем вот работу в епархиальных ведомостях. Но желание такое, конечно, есть, что в цветном варианте хотя бы большие праздники отражали. Спасибо. Ну, в целом наш выпуск на этой ноте завершен. Спасибо вам, дорогой владыка, за продуктивные, полные ответы. И я обращаюсь к вам, дорогие наши интернет-зрители. Спасибо вам за ваши вопросы. И, конечно, ждем их, когда вы нам отправите через международный интернет-проект «Батюшка онлайн». На этом наш выпуск завершен. До свидания. До новых встреч. Спаси Господи. До новых встреч, братья и сестры. Всем вам Божие благословение.